привет! Сегодня тот самый день, когда мы можем показать свою квартиру, которую мы снимаем. Наша прихожая, наш коридор первый. Как мы видим, у нас есть шкаф, куда мы можем положить вещи, сложить, поставить сумочку, обувь возле дверей, коврик. Самое главное — это ванная комната, туалет. Ванная комната. Можешь показать, какая она очень уютная. Есть стиральная машина, зеркало, все вообще есть. А у нас есть горячая и холодная вода. Ты знаешь, в Беларуси во всех квартирах есть холодная и горячая вода. И это туалет. Тоже все как бы в рабочем состоянии, все работает и комфортно. Самое главное, что может быть, это еще кухня. Очень комфортная, уютная. Я вообще очень счастлива, так как здесь очень приятно можно приготовить, покушать. И у нас есть газовая плита, где можно также запечь что-либо и приготовить. Особенно лечен манок, либо баболь, свинина, которая с хрустящей корочкой. Я это очень скучаю по-филиппински. Есть микроволновка. Я уже пробовала включать в рабочем состоянии, хорошо работает. Холодильник, морозильник. Очень. Можно показать, кстати, он у нас пустой. Огурчики. В общем, наш холодильник. Так. И на холодильнике наши магниты. Кстати, Роберто, этот магнит ты привез с Вьетнама. А этот магнит мы выбирали на Филиппинах. И я помню, почему я остановилась на этом магните, Роберто, потому что есть джипни, есть с фестиваля, вот то, что очень популярно, да, Аминь, костел и рис. И все это такие мелкие рисунки, которые напоминают что-то общее о Филиппинах. Это очень круто. Это магниты, что-то подарок. Это мы путешествовали по Беларуси. И кухня очень комфортная. Все есть. Все. Есть, кстати, мойка, где можно удобно помыть. Стульчики и наш обеденный стол, где мы будем завтракать, ужинать. Очень приятно сидеть, проводить время на кухне. Сейчас мы пройдем нашу гостиную и, так скажем, комнату отдыха нашу, где мы проводим время, отдыхаем. Так. У нас есть что? Диван, комод, стол, кресло, еще диван. Вот. И кресло раскладывается. Диван у нас раскладывается. Очень мягкий тот диван. Есть еще один диван, тоже огромный, раскладывается. Телевизор в рабочем состоянии. Мы уже пробовали включать, но так как мы не смотрим телевизор, как бы он есть, но мы его не смотрим. Может быть, возможно, иногда будем смотреть. Вот. И также у нас лоджия. Тоже достаточно такая по площади объемная. Вот. И открываем балкон, чтобы был свежий воздух в комнате. Уютно. Все, я могу посидеть, отдохнуть.
Ты можешь присаживаться со мной. Как тебе квартира? Супер. Красиво. Очень комфортно. Очень комфортно, да. Все есть У нас, как бы для у нас тоже проживания. есть шкафов. Большой. Да, шкаф На шкаф. тоже есть. На шкаф. У нас впервые есть, да, первый этаж с квартирой. Можно открыть полный, дорогая. Да. Да. Это у нас переход. Ну, выходит во двор, не шумно. Есть детская площадка, вот совсем рядышком. Дети, я слышала, вчера играли. Так, очень спокойно, тихо. На первом этаже, конечно, ощущается иначе, чем когда мы жили на 4-м, на 5-м. Как-то более приземленно, что ли. Вот, ощущается реально, именно когда ты находишься в квартире, что это первый этаж. Как-то более, что ли, спокойно. Первый этаж. So, kahapon, natapos yung registration ng namin dalawa ni Galina sa bahay na ito. Tapos, agad-agad na dito kami pumunta. Pagkagabi na, pagdating ko ng umaga, tapos mga hapon, dito na kami. Kasi naka-register na kami dito sa bahay. So, dito kami tatagal sa apartment na ito. Napaka-komportable. Tapos yung transportation, sobrang lapit. Siguro mga 5 minutes lang yung lakarin. Meron ng metro, bus station o tramway, mga ganyan. Tapos, itong bahay na ito, yung saan kami nakatira last year, malapit lang din. So, nakita namin itong apartment na ito. So, grab na natin itong apartment kasi napakaganda. Tapos, nasa first floor tayo. Sobrang tahimik ng mga kapitbahay. Ngayon, para ako nasa kuweba ba. Sobrang tahimik talaga dito, guys. Tahimik kaysa kung saan kami nakatira mga previous na mga taon. Sobrang tahimik dito. Doon kami nakatira 3 years ago, doon sana yun. Sobrang ingay, sobrang maraming tatagay, kahit madaling araw, disco doon, disco dito. Dito talaga, first floor, wala kang maririnig. Tapos para ako nasa kuweba. Tapos, pahinga ako galing sa biyahe kasi nilagnat ako. Kaya hindi ako nakapag-video ng marami kasi nilagnat, tapos ubo. Yan, nakapapahinga ako ng medyo okay na yung pakiramdam ko. Nakatik na ng tablet, medicine. So ngayon, maya-maya, punta na naman ako ng pharmacy, bibili ng gamot ulit para sa dito ko. So yun guys, nakarating na kami dito ng seat. Dalawa ni Prince, so balik na naman kami tatlo dito sa Villaros. Yung sittings namin last year. Parang bilis lang panahon ba? Bilis lang ng panahon. Naalala ko pa, pumunta kami doon, sobrang busy. Tapos, maalala ko, parang last month lang, ganun. So, ngayon, hindi ko in-expect nga na dito na kami ulit. Kami siguro tatagal dito sa bahay na ito kasi napaka-komportable, lahat gumagana, oven, ganyan. Kasi yung mga nakaraan kung saan kami nakatry, yung oven na gumagana. Yun, makakagawa na si Galina. Paborito niya na pizza. So, mahilig pizza si Galina, tapos shawarma, mga ganyan. Kaya, hilig din siya sa mga luto-luto ba. So,